Смотри на мир счастливыми глазами, глазами полными надежды и любви. Не потеряй общения с небесами, за каждый миг Христа благодари. За день рождения свыше, покаяние, за жизни вечный дар, за чудеса, за силу, за победу над грехами, за истину, что в небо повела. Благодари за все, что ты имеешь, пусть много или мало, все равно Иисус открыл пред нами в небо двери, но земное временно оно. И плач однажды в радость обратится, разлука встречей, встречей у креста, где на израненное сердце мир прольется и оживет Христом искупленной душа. Смотри на мир счастливыми глазами, не прячь тот свет, что Бог в тебе зажег. Пусть видят все, что наш Спаситель с нами, что ты в земном пути не одинок. Дари надежду людям своим взглядом, участия нежного, сердечной доброты. Согрей любовью тех, кто в жизни рядом, живет в оковах тьмы и суеты. Не обойди упавших на дороге, не оттолкни протянутой руки. Отдай свой хлеб просящим на пороге, увидеть свет небесный помоги. Как много благ, святых обетований Отец Небесный в милости нам дал. Открыл пред нами кладезь знаний и в книгу жизни имена вписал. Смотри на мир счастливыми глазами. В крови Христа прощение нам дано. Не потеряй общения с небесами. Благодари Спасителя за все. Аминь.